Вот мы наконец-то на реке. Вот тетя Таня. Тетя Таня. Говорю, йоу, мазафака. Все классно, йоу, мазафака. Вот река. Мы вот привязались тут к этой березке вот так. И стоим. Сейчас поплывем туда. Вон туда поплывем. Приплыли оттуда. Вон оттуда. И вот так вот мы сейчас будем плавать. Может, попозже сниму видео, когда научусь плавать. И снимать одновременно, да. Да-да-да-да-да. Вот я. Поплывем туда. Вот туда мы поплывем. Здесь стоим. Да, вот здесь стоим. Вот так. Ну все. Да? Вот такой лес тут. И там лес. Лес. Так. Да. Ну, переверни тут. А уже снимает, да? Да, снимай костер. Вначале, костер, как я делаю. Я прям посмотрю сам. Ну, как я делаю, ты снимаешь горелку? Конечно. Ну, не так упор, чтобы костер был. Ну, не в одном ракурсе. Так, костер, короче, быстро разгорелся. Костер, это еще... А. Моя лодочка стоит красивая. Что? Сейчас будет гори-гори ясно. А ты ее зажигаешь, я воду-то еще не успела налить. Вот сейчас видно, что она горит, а днем вообще не видно, да? Выше не сдувает ничего. Благодаря этому крестику. Прикольно. Дай мне. Поснимай мне. Дай мне. Тебе здесь нравится? Мне здесь очень нравится. Я бы осталась. Там речка течет, сейчас я покажу. Вот Таня ходит здесь такая красивая. В ботинках вон. Это самое было правильное решение. Костер. Это ее лодочка. А вот здесь моя. Моя. Такая поляночка большая. Вот. Таня готовит кушать, сейчас будет на горелочку. На горелочку горит. Смотри, только аккуратно горелочка, тебя чуть рукав спалит. Нормально. Даже моя Бентли упала. Нормально. Пойдем, где зрители. Да, вот я. Да. Ну, здесь прикольные места. Здесь вот костерчик жгут, здесь такая поляночка. Над речкой. Вот речка. Вот я спускаюсь. Вот речка, вон там течение. Если вот сейчас увеличу, будет видно, вон листики плывут. Это речка. Вот. Ну, такое небольшое течение. Здесь маленькое, там дальше есть больше течения. Здесь потому что вон, две реки встречаются и туда плывут. Вот. И чё? А там смотри, ты поставила, там сейчас ничего не загорится. Вот так. Здесь такой спуск хороший на лодках сюда. Хоп, и поплыли. Мы сплавали вон туда сплавали. Всякие пороги и решили, что нужны еще один нормальный весла. Вот. Ну что, всем пока. Ставьте лайки.